Всем привет! С вами я, Макс. И сегодня мы играем в королевскую битву с этим. Кстати, у меня новый друг появился. Вот. Его зовут Шарик. По-моему, так. Взлетаем, мы взлетаем. Так. Полетели вот туда. Это как игра-то называется. Она называется... Так, Вашу. Она называется, не знаю, Вашу. Я не знаю, как она называется. Просто называется и все. Просто называется и все. Так, а как? Никто не знает, даже я не знаю. Вот это неплохо. Вот это неплохо. Неплохо. Карлик, че? Вот это неплохо. Это у меня такая же. О, вот это хорошая пулька, карлик. И вот это пускай будет. Происходит. Не знаю. Что-то происходит, а что не знаю. Кто-то стреляет, а мне не показывает. Давай этот шарик. Давай шарик. Сыграем в эту игру. Ладно, давайте. Наверное, сыграем, то и все, я думаю. Ну, разиков хватит. Так. Это займет где-то 30 минут. Ага, так. Подожди, что там за оружие было? Скотч. Чего-то. Бар. Да, это то, что нам нужно. Это вообще офигенное оружие. Так, индиш. Индиш они все. Ага, меня кто-то сканирует. Давай. И теперь запомни, ты теперь пацан, ты теперь с улицы, а кругом враги. Да я не могу стрелять. Получается. Ты же прикалываешься. На, есть. Просто тупо есть. Я столько убил этих. А сука, этого убил. Бил и не убил. Ты что, прикалываешься? Ну шо? Ну, что у меня там за оружие? Я просто промахиваю постоянно. Блин, как забраться? Угу. Вот я не понимаю, честно. Офигенно, тут теперь можно это. Туда, да. Не, это можно было. Куда нам? Ну, бы, наверное, вот туда. Побежали.
А, кстати, вот это робот, который за ним бегает. Я, кстати, одного чувачка хочу купить за 30 тысяч. Такой прикольненький, у него такая клешня есть. Можете в эту игру поиграть. Даже со мной как-то. У меня есть телега. Максим Карума на английском вместе. И можете зайти. Я буду ссылочки, наверное, как-то вам скидывать. После того, как скинуть ссылки по этой игре, чтобы вы ко мне зашли. Просто в комментариях напишите свой никнейм, и кого-то я выберу и добавлю к себе в друзьях. Да, а телега у меня есть. Блин, что такое плохой лут? Я вообще не понимаю. Там такое нормально было, тут уже все обокрали. Я вообще никого не вижу, например. Судя по карте, ага. Ну, вообще... Нет, так игра интересная, прикольно, да. Угу. Ну, или... Угу, тут 25 на хорошо. Что там на третьих метки показывают? Что это там такое у нас? Зона поиска сжимается. Все. Интернет теряем. Ладно, побежали. Побежали. Далеко и далеко и далеко. Далеко и далеко и далеко. Есть. Я вижу там чувачка. Ну, наверное, его тоже видели. Нет. Но. Ты что думаешь? Я такой простенький. Угу. Давай. Прыгает. Ага. Лена. Ну фу, хотя бы еще и возродюсь. Вот секунда бы и отключилась бы, все. Отключилась бы возрождение. То, что, конечно, я успел. Да, плыть, пожалуйста, за зону. Давайте сюда, что ли. Кинемся. Чё? Давай. Да, вот сюда. У меня, по-моему, пистолеты остаются. Ну, вроде касался. 360, 340. Помочь кому? Они тут же сдохли. Блин, это плохо. Это очень плохо. Получится. Буду вытягивать их из передряги. Ну-ка, бежим. А что так далеко? Понял. Так, бежим. Понял. Бежим. Бежим. Опа, кто-то стреляет, уже кто-то стреляет.
кто-то стреляет, а мы побежим. А мы... Нормально. Я обнимала я ножки. Блин, я ненавижу это место. Я обнимала его ножки, он даже брал ножки. Я, не... я ненавижу это место. Генератор? О, ну-ка, это самое лучшее. Ай, собака. Вот. Быстренько бегаем. Бегаем. А я зубачок, зубачок. Я маленький супчиком бежим. Зубачок. Бежим. Зубачок. Бежим. Блин, а. Я маленький Не могу. супчиком зубачок. Я не могу. Блин. Живу, попаду целечком. Нет, не Вижу убили. по дороге. Блин. Танцевал він жопачок. Блин, меня... Так. Летим сюда. Оп. Давай. И надеюсь, в этот раз я не сдохну. Это будет плохо. Оп. Ну все. А выиграл. А выйти не суждено. Выходим и пойдем. Куда ты переходишь? Другое тело. Угу. Так, идем. И куда? Домик вот этот идем. В страну щекотулек. В страну щекотулек идете. Так, забираем вещи. Или в страну посипулек. Вещи забираем. Посипулек. Вещи забираем. А ты босиком. Так. Это... Забираем. Я вот вспомнил, уже видел. Угу. Так, идем возьмем. И идем так. У нас есть тут... Ага, все. Мы уже выиграли. Практически. О, сразу пушка. Это красивая пушка. Ну самая обычная. Ну ладно. Бежим сюда. Не будем писать. Зачем? Ну, лут, конечно, тут фиговый. Пока даже ни одного мешочка не было. Наверное, еще рано. Столько лут нашли. Ну, конечно, я всегда сохраняю команду. Да. Че? Команда, может? Я видел, там кто-то прыгает. Вот, он туда. Да, всегда где есть. Вроде я бегу. А когда никого нет, так нет. Где-то не побегу. Ну все. Надо еще. Ага, я вот не вижу. Ух, у нас хорошо, что есть капсула возрождения. Это очень хорошо. Бежим быстренько, сейчас убегаем. Бежим. Пустим муляки.
Так, бежим. Бежим к ним, потому что... Да домой. Где они? Где они? А вот троечка наша любимая. Куда они? Нам только первого не хватает. Второй и третий уже есть. Не хватает первого. Первого. Аккуратнее. Тихо, тихо. Хватай первого. Как говорится... Чё? Быстрее. Есть, давай. Молодцы, давайте теперь меня воскресите. Меня воскреси, пожалуйста. Если ты сдохнешь, все. Он не может. Все, его убили. Вторая катка тоже прошла. Офигенно. Вот капсул. У него капсула. У него есть капсула. Все. Он вернется? Это не вернется. Он не вернется. Зачем ему нужен я? Чтобы потратить свою жизнь? Ты что, дурак? Ты полил бы. Вот правильно. Вот хоть выиграешь ты. Так, а чё он приближается? Чё я не понимаю? Так, ну, у меня спешит. Ну, надо понять, это не спешит. Ладно. Ну чё, лететь будем? Конечно, будем. Ой, господи, еще телефон и по лицу. Я не буду следовать, просто буду лететь. А куда? Сейчас вы... И все вместе. Полетим. Все, летим. Наверное, это будет последняя карточка. Да? Вот он. Шарик. А потом, может быть, когда-нибудь я сейчас заведу гуся. Не можете через год включать через 2. Это вообще может через 1,5. Тут машина есть. Сразу бежим, забираем лут и за машину. И уезжаем отсюда далеко. Далеко. Не, один возьмусь. Далеко. Тут есть такой. Каракоптер. Я просто так все стреляю. Что это такое? Они фанат таких игр, конечно. Ну, как сказать, не фанат. Ну, не очень часто играю. Более играю в террарию, такое. Приключение. Приключение. Кто-то стреляет.
Не слышу, где, откуда и кто. Я? Тихо. Тихо, тихо. Где-то. Да, вот они. А как я в них попаду? Идем. Вот теперь попробуем немножко вот таким способом. Давай. Гирокоптер. Когда-нибудь и приедем. Гирокоптер. Попробовать, в принципе. Но я, в принципе, в этом не сильно-то и уверен. Там вообще. И теперь запомни. Ты теперь пацан, ты теперь с улицы, а кругом враги. Likey. Так. Скажи еще раз. Ага. Сейчас. Просто тупо. Сейчас все перестреляем. 3 кило. Так. Осталась одна она. Остался один. Ну все, она бежит. Фу. Это, конечно, да. Сейчас будет 4. Это поле битвы. Поле битвы.
Поле, пиковое. Тихо. Не подойду. Давай. Нет патронов. Собака. У меня больше нету патронов, все. Все, что у меня тупо. Все. У меня больше ничего нет. Можно сейчас, конечно, пойти с сундучками полутаться. Но я думаю, это будет бесполезно. Бесполезно будет. Я даже ни разу не сдох. Нет, быстрее. Быстрее, быстрее, быстрее. Давай. Собака. Опа. Да. Иди знаешь куда? Не знаешь куда? Знаешь, не знаю, я не знаю. Да, конечно, я не сдох, я сам в шоке. Так много пацанов было. Нет патрон. Блин, вот у меня один патрончик остался. Но зато что бессмертный. Еще раз. И еще раз. Блин, что мне так интернет жестко лагает? Забирай. Есть. Это все, что мне надо. Есть какой-то пистолет. Нет! Почему я? Есть, он прям возле меня. Что происходит? Если он меня возадит. Смотри. О, тебе. С какими раками играю? Я, походу, 4 самые больше убитых. Сдались мне этого человека. Нафига я туда полез? Нафига спрашивается, нафига? Если матчи, так я хоть... Так я могу так не играть. Что такое?
Поздравляем. Что такое? Ой, я вот это тоже такое хочу. Не точно. О, я скоро золото получу. Ну так скоро. Чё? А какое золото? 2243, но нам на 2300. Ой, тогда я получу 2000. Ребята, я так хочу, могу и 5 лет играть. Ну, ну как. События. Может нам... Опа. И что это? Ждончик. О, сейчас. 80 такое в этом. Отель. Это не зачем. Ага. Да, это мне зачем, в принципе, не нужно. Ага, просто завтра. О, это вообще. Угу, да, детали будем собирать каждый день. Целый комплект, блин. Да, забыл. Нет. В продаже. Что вы там продаете? Такая долгая загрузка. Беру. Шо? Или 399 алмазов, или 30 тысяч. Я ж не показываю. Вот это. Вот так. Тоже вот такой. 5 тысяч. Вот она меня не убила, это чудо. Вот такая есть. Вот. Я вот только что видела. Еще есть вот такой. Ну и вот такой. И все. Ага, откуда он чашку кофе взял? Никто никогда в жизни не узнает. Чашку кофе взял. Такая принципиальная. Ну, прикольно, я хочу бобы. Блин, 5000 недостаточно. Ну, короче, видео я снимать и будем это. Ладно, с вами был я, Максим, и всем пока-пока. Пока. Я вам тоже пока говорит. Скажи пока. Фиг вам. Он говорит. Ладно. А мне не фиг. Я вам говорю пока. Он говорит пока. Он говорит тоже пока. Вот этот робот. И я обратно говорю пока. Всем пока. Пока.